Привет, привет, привет. ВАЗ-2114 троит сильно, троило. Проверили и дымогенератором, и всем, чем можно. Вот, соответственно, дошло до того, что проверяем шкивы. Шкив не двигается. Шкив двигается. То есть у нас была потеряна шпонка, на котором как раз и должен шкив висеть. Поэтому, соответственно, пропуски по зажиганию, троение двигателя. Вот, соответственно, убедились.